типа, я храплю. А она отвечает: а я тебя переверну. Суть улавливаете? Когда нелюбимый храпит, это бесит. А когда свой родной, это не бесит. И потом, женщины, а вы уверены, что вы не храпите? Мне говорили, что я храплю. Спросите у своих мужей, а храпите ли вы? Тоже опять же показатель. Если муж вас любит, он скажет, если вы храпите, то он скажет: ну да, немножко похрапываешь. А если муж вас не любит, он скажет: ну да, храпишь как бегемот. Вот такие у меня сказочки ночью.